Здравствуйте, дорогие мои подписчики, здравствуйте, гости канала. Всех рада приветствовать. Мира, гармонии, здоровья в вашу жизнь обязательно. Каждый раз буду говорить, иногда по-быстрому, иногда так конкретно. Но чтобы действительно этот мир, это счастье, это здоровье всегда было рядом с вами. Давайте посмотрим, что происходит в его жизни прямо сейчас. Думайте о мужчине, проговорите его имя и будем его вызывать. Итак, мужчина. Девятка жезлов – это выход из сложной ситуации с помощью высших сил, кстати, и каких-то вложений больших, как играют с ним. С ним играет кто-то. Но он из этого выходит, потому что высшие силы, Иерофант вышел. Знаете, он наконец-то прислушался к чему-то. Мужчина, который здесь уже на раскладе, его энергия, он задумался, он над чем-то очень сильно задумался, он боится потеряться и боится потерять. Но боится чересчур. У него могут быть нервные срывы на сегодняшний день. То ли он седой становится или стал, то ли у него просто вот светлые, действительно светлые волосы и немножечко вроде бы как рыженькая есть. Что-то типа этого. Либо да, либо седые волосы. Много-мало, без разницы, как говорится, расклад общий. Но я просто этот образ вижу сейчас. Именно этот образ. Так как общий расклад немножко мелькает, то я вижу его вот именно рыженького, да, то с сединой. Вот как-то мелькает. Он среднего роста. Не сильно там высокий, не 2 метра, в общем. Он любит воду. То ли он работает, связанное что-то с водой, то ли, да, просто любит воду, природную воду. Любит смотреть на нее, любит трогать ее. Это озера, моря, не знаю, речки, просто бассейн, просто под душем любит часто. Вот такой вот человек. Может, работает, связанное что-то с водой. Мужчина, который пришел, он действительно хочет сказать: у меня наболело, у меня так наболело, мне так хочется высказаться, но мне некому. Вы знаете, около него есть люди, реально есть. Я вижу целый, как будто он на рынке. Вот рынок, и там много-много людей. Его знают. Возможно, даже он не всех знает, но его знают, его узнают. Он просто либо общительный, либо его специфика такая, что запоминающееся лицо. Но он считает, что он не может никому сейчас просто высказать по-настоящему, что у него на душе. У него идет выход из какого-то застойного положения, и если он болел или что-то болело у него, он выходит из этого, да. Он выходит. Высшие силы помогают ему по девяточке выйти на нормальный образ жизни. Вот возьмет он это или нет, то тоже. Сможет ли он это взять? Ему дают, но вот сможет ли он действительно это взять и наконец-то многое исправить?
Вот такой период на сегодня у него. Так, а ты это понимаешь, что вот около тебя происходит? Победа, стабилизация, король чаш, король воды. Он понимает, он понимает. Очень сложно. Если честно, очень сложно его сейчас прочитать. Он двойственный на сегодняшний день. У него сейчас очень сложный, тяжелый период, да. Но и в то же время у него идет исправление. Бери и действуй. Он понимает, и в то же время он где-то ну, как-то вот как под воду уходит. Я говорю, воду любит, но даже, может быть, в понимании. Вот король воды вышел, король чаш. Я еще его до этой карты даже увидела. Вот видно его, вот видно. Карты показывают, что он ментально отдалился. Возможно, из-за каких-то обстоятельств. Возможно, есть влияние какого-то другого человека, который реально негативно воздействует на него. Может быть, женщина какая-то, может быть, друг. Но тоже как к воде. Как к воде нужно идти. Он себя обманывает. Почему ты двойственный? Тебе дается, а ты все равно как будто бы обманываешь. Его проблема в том, что у него большой гонор. Если бы он немножко... Или же, смотрите, может быть, он слишком амбициозный. Он умеет кричать, вот такой вот вспыхивает. И, может быть, даже пытается на обычный разговор вот так надавить, чтобы поставить себя выше всего и заглушить человека, который вообще ему ничего плохого не хотел. У него есть какая-то проблема психологического характера, понимания этой жизни. Вот здесь и идет эта двойственность. Ого, куда мы влезли почитать тебя. А? Вот так карты его описывают. Но тем не менее, я точно скажу, вы, раз он сюда прибежал, аж карты выпали первые, вы для него источник вдохновения, даже если никогда не будете вместе. Будем в конце смотреть, если вы хотите быть вместе, да, что карты скажут. И если не хотите, что для вас карты скажут дальше. Но здесь он, получается, что здесь на раскладе он как бы пришел сказать, я хочу поплакаться, я хочу найти жилетку в свою жизнь. Он чувствует вашу энергию до сих пор, сколько бы вы ни были вместе уже. Может быть, годами уже, лет 5, там, может даже и больше. Может быть, всего 5 дней вы не вместе, но он реально чувствует вашу энергию. И энергию как такого, знаете, человека, тоже связанного с водой. Вы для него на отдалении, как звездочка, но вы для него важный источник, опора. Даже не будучи вместе, вы для него опора. Это значит, что он повышает себе самооценку, думая о вас, что вы таки были с ним. Это вот эта ошибка вашего расставания на нем висит, но он обвиняет какого-то другого человека. А вас обвиняет?
Есть. По вот этой карте 13-й аркан, да. В какой-то степени он и вас обвиняет. Есть такое. Ну, такое есть. А зачем ты это делаешь? Потому что он злится. Король мечевой такой выходит на данный вопрос. Я злюсь. Ну, так. Видите, все-таки есть двойственность. С одной стороны, вы источник вдохновения, с другой стороны, он на вас злится. Почему? Наверное, потому что вы не вместе. А ты что хочешь, чтобы перед тобой на коленях вставали? Как-то... Да. Чтобы королева огня пришла и встала на колени. Можно и так сказать по вот этой карте, как посыл от него сегодняшнего дня. Он чувствует себя ущемленным, он чувствует себя маленьким зверьком в этой жизни. А вы, он не ожидал, что вы будете продолжать жить, радоваться этой жизни. Он думал, это вы будете маленьким зверьком, который прибежит и будет проситься в его жизнь. Но не тут-то было, да? Так? По картам так. И вот ему кажется, что это он маленький вот такой вот, а вы королева жезлов. Но вот если бы эта королева жезлов встала бы на колени, я бы вырос, я бы стал сильным. Да, вдохновение есть, но и злость есть на вас. А любовь есть? Ты любишь девушку, которая смотрит? Тройка пентаклей и рыцарь, то есть этот паж кубков. Да, он любит по пажу кубков. Но здесь по вот этим картам больше идет как «я хочу, чтобы она меня любила заново». Так он любит маленьким мальчиком быть. Да, у него не хватает человека, который бы действительно его приголубил, выслушал, сделал покушать ему и спать уложил. Ну вот как, знаете, как маленький паж чаш. Он работает, он вкладывается, он общается, он решает какие-то вопросы. Он не любит ремонтировать что-то, но он сделает то, что нужно, как бы вот мужчина. Вот. Он любит, чтобы его хвалили и его ставили на высоту. Но сейчас никого такого рядом нет. А вот вы, его воспоминания, да, он сказал, вот если бы она была рядом, я бы был другой, ну, жил бы другой жизнью, я был бы другой. Почему ты испортился, почему вы разошлись? Кто-то солнышко закрыл в вашей жизни. Паж Пентаклей, он подумал, что где-то там намного лучше, чем с вами. Паж Пентаклей в руки взял Пентаклю и думал, она вырастет. А она не выросла, она осталась копеечкой. Солнышко перекрыли. Кто-то ему что-то сказал, кто-то что-то сделал, а он и поверил, ушел. А сейчас ты переживаешь, сомневаешься, правильно? Да. Он переживает, он сомневается, он любит жизнь, но его пугает, что время идет, и ничего хорошего не происходит. Хотя на публику может быть очень таким сильным, интересным, как актер, да, и в то же время он может говорить, что он в замкнутом круге, и как быть дальше. Он и так, и так. На сегодня он очень сильно двойственен. Вот именно как два человека в нем. Я хочу быть королем.
огня. Я хочу заново огонь в свою жизнь, страсть. У него этого нет сейчас. Такая карта. Что-то холодное около него. Что-то очень холодное. Он болел, но он должен сейчас выздороветь. Очень хочет возвращения прошлого и исправления. Хочет помириться, эта карта мира. Кстати, будет действовать, если реально верит, что вы его впустите в свою жизнь. Вот такой вот выскочил на расклад мужчина. Что у тебя еще там? Давай, мысли, чувства, да? Мысли, чувства. Что тебя волнует? Одиночество его волнует. Деньги нужны. Очень хочет выйти в стабильность. Вы у него на душе вы. Действительно вы. Королева кубков. Но вы тоже с водой связаны. Вы любите воду. Вы тоже любите воду. Смотреть на нее, купаться, может быть, пить, не знаю, ну, такая ассоциация. Может быть, у вас картина есть красивая там с водоемом. Может быть, любите фонтаны там, водопады, ну что-то типа этого. Вот что-то вас с этой водой связывает. Может быть, знаки зодиака почти одинаковые или одинаковые. Вот, ну что-то есть. Расклад общий, но что-то есть. Познакомились, может быть, вы около фонтана, допустим, да? Но опять же говорю, расклад общий. Вот такое вот идет. Мысли. Знаете, несмотря на трудности, мужчина действительно испытывает сильную привязанность и есть любовь к вам, психологическую, внутреннюю. Он хочет восстановить отношения, он хочет вот как кусочек льда растаять и проявиться в вашей жизни заново. Он скучает. Он рассматривает вас как близкого человека, знаете, может даже называть вас «моё солнышко». Может и не нравится это выражение, но ассоциация у него есть. Поэтому и говорю, там солнце выходило, и как будто бы это солнце закрыли, как украли, как будто бы вот отвели с этого пути, где действительно было солнышко. А солнышко — это ассоциация с вами. Вот так вот тут идет. Что тебя волнует? Волнует одиночество реально, ну и деньги. Деньги, вот дьявол вышел. Ну, еще две карты. Мира нет в его жизни, гармонии. Он по десятке плохо ему, он боится. У него страх есть, ему бежать куда-то хочется, спрятаться где-то хочется. Он как у разбитого корыта. Есть такой, и он ждет. Это рыцарь Пентаклей, он ждет, когда что-то закончится, и наконец-то его жизнь восстановится. Плохое в его жизнь пришло. Что-то плохое. Негатив есть. Тайна есть на сегодня? Тайна есть на сегодня, связанная с его уходом. То ли он уехал, то ли он спрятался, то ли он из дома практически не выходит, либо боится. Я не знаю, что это. Но это как вот 8 кубков, это как его блуждание, но и в то же время как прячется. Что-то вроде этого. Но здесь по колесу судьбы скоро это время закончится. Судьба заново начнет крутиться. И в нужную сторону. Вот возьмется ли он за это? Потому что он может заблудиться. Слишком долго тянется что-то. Здесь солнышко. Он к вам хочет. Он хочет, чтобы судьба вас опять свела. Действительно хочет. И злится на то, что это не происходит. Злится, что вы не прощаете.
Либо, может быть, вы с кем-то уже, может быть, у вас муж у кого-то есть, да, или жених, или просто вы его больше вот не хотите видеть в своей жизни. Он на это злится. Он как будто бы хмурится. Он за кем-то смотрит умеренно, постоянно, но за кем-то смотрит. Либо у него животное есть, за которым он постоянно ухаживает, либо за каким-то человеком. Но здесь именно по состоянию, если по поводу человека, по состоянию здоровья, может быть, он за кем-то ухаживает, либо беспокоится. Такое еще есть. Он не хочет об этом рассказывать, афишировать. Радость есть на сегодня? О, какая тут радость, говорит. Ну какая тут радость? Он, кстати, плохо спит. Вот несколько дней как он плохо спит. Он себя обманывает, он себя накручивает. Ну, верит, что высшие силы все-таки услышат его. Он верит, вот у него есть своя вера. Он много работает, устал. Только единственное, что не вижу положительное что-то. Нет его как будто бы вот в радостях жизни. А чем ты успокаиваешься после всего? Это верховная жрица, но это как ответ своими мыслями. Либо такое все проходящее, уходящее, так мимолетно. Чем он успокаивается? Разбитым сердцем он успокаивается. Ты сам себя накручиваешь, что ли, еще больше? Да, есть такое по пятерочке. Разбрасывается словами, разбрасывается действиями. Есть такое. Ошибаешься, мужчина, не надо так было. Так, что у тебя в доме, где ты спишь? Женщина, мечевая. Она его любит. Влюбленная. Но, дети, смотрите, эта женщина, ну, по этой карте, да, может его мамой быть, дочкой, сестрой, близкая женщина. Может быть, он женат. Либо живет с другой женщиной, ну, вы, может быть, и знаете об этом, да. Но здесь по восьмерке они как будто бы вот в клетке, в разных клетках, в разных жизненных ситуациях. Между ними тоже есть что-то третье. Их это разъединяет. Мама, может быть, если, ну, своей жизнью живет, ухаживает за ней, допустим, беспокоится. Мама есть мама. Вот. Но она мечевая. Ребенок тоже своей жизнью, девочка, да, там, может быть, живет. Может быть, думает очень часто о нем, он о ней. Либо, если это другая женщина, сейчас посмотрим, если вы точно знаете, что да, есть, сейчас будем смотреть. Если нет, как бы про соперницу пропускаем, да, но по-любому я здесь уже вижу, что в его дом вхожа какая-то женщина. Может, она приходит, уходит? Может быть, просто на связи постоянно по телефону. Но она интересуется его жизнью, она спрашивает, как у тебя. Но они в холодных отношениях, ну, как холодные. Холодные, действительно холодные отношения. Она его любит. Но здесь все идет холод. У него свои планы на жизнь, свои взгляды, свои дороги. Тройка жезлов. У нее себялюбие очень сильное. Смотрите, если это все-таки мама его, да, потому что я вижу, как будто бы мама.
Он беспокоится, но он не хочет с ней много общаться, потому что она хочет его всю жизнь, в свою жизнь затащить, чтобы он был на побегушках у нее. Если это его женщина, с которой он живет, это опять же, как на побегушках, ты мне должен. Она так считает. Что мама, что другая женщина, ты мне должен. Вот такое вот. Может, тетя, может, сестра, действительно, старшая, допустим, ну, может, и младшая тоже. Ты мне должен, как старший брат. Вот что-то есть такое не очень хорошее. Вот здесь вроде бы отношения должны были быть нормальными, но они ненормальные, они связанные по рукам-ногам, они как в ограничениях. Он этого не хочет, а она просто пользуется. Ну, как-то так. Ну, давайте, да, сразу же и посмотрим. Если все-таки это соперница ваша, да, то что у нее с ней? Соперница. Шестерка кубков. Каждый сам по себе. Они встретились. Если это соперница, да, они встретились. И встретились, разрушив ваши отношения. Но в этих отношениях он одинок, ему плохо и ему не нравится. Его как будто бы заставили уйти от вас. Его как будто бы заставили от вас уйти, как будто реально заставили. Может, магией, может быть, еще чем-то там, но как будто бы заставили. Он думает о вас, реально думает. Знаете, здесь карты даже сейчас говорят вот по поводу соперницы. Если она есть, холод, он один спит в своей кровати. Он не хочет быть с ней. И знаете, карты как будто бы предвещают новое начало в его жизни. Какое-то духовное соединение. Либо он будет один, но думать постоянно о вас, либо он реально скоро к вам придет. Либо позвонит, что-то скажет. Либо всю жизнь будет думать о вас. Да, сейчас у вас дистанция хорошая. Даже вот, ну, так как расклад общий, даже если вы временно не вместе, да, и хочется вот быть вместе, но дистанция, она холодноватая. Она есть. Высшие силы, они настроены на то, чтобы наполнить вашу жизнь любовью. Именно любовью. Настоящей любовью. Вот как карта ожидания. Вот дистанция ожидания. Любовь в вашу жизнь идет. Вот, скорее всего, здесь карты говорят, сейчас буду смотреть, да, в конце, как я говорила, вот что выберете вы? Вот что выберете вы? Надо, не надо, да? Такое. Так, твои действия, мужчина, на ближайшее время. Король чаш, рыцарь чаш, звездочка, любовь. Он хочет проявиться. Он реально хочет проявиться. По звезде, да, непонятно сейчас или в свое время, но звезда далекая, но все равно это открытый путь, это большущее желание действительно проявиться и быть вместе. Скажу так по звезде и по вот этим картам, что влияние другой женщины, оно сойдет на нет по мере того, как мужчина будет от нее уходить, а он уйдет. Судьба так поставит. Судьба сделает так. Если его держит магией, ну, либо там какими-то другими бумагами, подписями, не знаю, как еще бывает по-разному в жизни. Но что-то, если его сильно держит, то он будет болеть в этих отношениях. Он реально будет в этих отношениях болеть.
Так. Мужчина, что бы ты хотел сказать девушке напоследок? Я жду любви к себе, новых дорог, открытых дверей и нашу встречу. Как бы тяжело не было, чтобы... он не хочет вспоминать эту тяжесть, но все-таки с ней, не с ней, но он хочет с вами идти вперед. Это то, что вы пережили, и вместе соединились и идете к лучшему. Дороги открыты, но люби меня. Я так любил твою любовь к себе. Вот его слова. Он реально планирует проявиться после большого периода тишины. Ему больно от того, что происходит. Ему больно, что приходится заставлять ждать. Либо судьба его заставляет ждать, либо он сам заставляет ждать и вас, и себя. Он не готов вас терять даже через... Может быть, вы, опять же говорю, расклад общий. Кто-то из вас, может быть, уже больше 10 лет даже не вместе решили посмотреть. И представляете, вот он 10 лет вот такого мнения. Да, он где-то там ходил, где-то передвигался, где-то переезжал, с кем-то встречался. Но он всегда носит с собой ваш образ. Если вы не хотите с ним быть, он не сможет прийти. Ему судьба двери закроет. Поэтому здесь по троечке я хочу, чтобы двери были открыты. Чтобы ты ждала меня. Вот такое вот. Реально карты так говорят сегодня. Но давайте посмотрим, если вы хотите быть с ним, да? Что карты скажут. Вам решать. По-любому решать вам. Магия должна уйти. Вот он, туз, который выпрыгнул в начале. Все-таки высшие силы сейчас меняют что-то в его жизни. Приходит период, когда он действительно может взять эту перемену, если не сойдет с пути заново. Если опять сойдет, опять будет где-то там мучиться, скажу так. Вот реально мучиться. Знаете, вам не надо ничего предпринимать активно. Наблюдайте издалека. Знаете, подобно лисичке. Вот реально, подобно лисичке, которая подсматривает за развитием ситуации. Вот это вот ваш совет на сегодняшний день. Ну, для вас. Да? Занимайтесь своей жизнью. Отдыхайте, расслабляйтесь, наслаждайтесь каждым днем. Занимайтесь собственными делами, не переживая о том, чего пока нет. А вот по судьбе, да, вы можете быть вместе и положить этому большое-большое пентакливое начало. Это как большая монета, которую уже не разменять. Но здесь, как карты говорят, позвольте событиям идти своим чередом. Он должен скоро сам проявиться. Но вам решать, хотите ли вы это, да? Вот. А у него идет чистка. Тут маг вышел, чистка. Перемены. Разрушение заканчивается. Перемены стабильности, да, есть такие. Ну, если вы не хотите быть с ним, что карты скажут? У вас новый путь, новый человек в вашей жизни. У вас исполнение желаний. И в ближайшее время в доме перемены, перестройка какая-то. И вы очень сильный человек, который в ближайшее время наберется силы, еще больше силы, влияния. И на вас обращают очень такое интересное внимание. Серьезно, на вас обращают внимание. Опять же, не закрывайтесь, живите, радуйтесь, занимайтесь собой, и в ваш дом действительно стучится новое. Стучится новое. И мужчина, и, может быть, какие-то у вас есть другие желания. Семерочка-то вышла. 0, семерка желания, дом и сила. Это значит стопроцентное исполнение. Даже сейчас на раскладе, да, вот сейчас вы можете загадать желание.
Вот кто особенно до конца досмотрели, да, загадывайте сейчас желание. Это ваш период, это ваша энергия. Ну, на Ютубе. Только на Ютубе всегда буду повторять. На других платформах меня нет. Вот так. На дне колоды победа. Счастье, победа, успех – это ваше. Это ваша энергия. И, кстати, да, загадывайте желание. Даже эта карта подтверждает. Вы на правильном пути. Решайся, иди, получай. О, да будет так. Ну, давайте дальше, да, будем смотреть в следующем раскладе. Ну, например, спрашивали меня, мужчина младше вас. Да, посмотрим такой расклад. Как там у вас будет дальше? Посмотрим, что карты скажут, какой мужчина придет. И если, да, этот вопрос вас интересует, приходите. Подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик на главной страничке канала, чтобы вот эти все видео не пропускать. Чтобы они вот как выходят, так и приходили к вам. Что еще? Счастья вам огромадное, преогромадное. Оставайтесь и на связи будем. Все, увидимся, услышимся.